Come on. Если мы любим друг, мы никого не слушаем, да, Настя? И никому не верим, никому. Мы лечим диджея, сделай вокалиста крепче. И пошло движение, опа! И у нас все пучко. Добро! Желаю, чтобы все было хорошо. Кучу здоровья, денег, счастья. Для вас мы поторопимся, а не знай. Эх, с нашими традициями, Настя. Разве у кого-то другого, а? Никогда, прием за милашка и простачко. Да, ребята, жить тяжко, но... пока не дождались твоего юбилея. Ну и хотя в твоем отсутствии, твое отсутствие, мы хорошенько его отметим сегодня, так, чтобы было слышно и в заморских странах, и на самых дальних островах. Мы закатим такой сабантуй, чтобы было слышно по всему миру. И вся Одесса должна об этом знать. Мы поздравляем тебя со славным юбилеем, с днем рождения, и желаем тебе счастья, благополучия, процветания, быть всегда молодой, счастливой, красивой и жизнерадостной. И по этому поводу у нас супер крутой мега-концерт, гала-концерт. Отмечаем, куча народа пришла поздравить, отметить. Все одесситы, гости города, все присоединяются к нам. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Юрьевна! Happy birthday to you! Будь счастлива! Дорогая наша юбиляша, находящаяся сейчас на чужбине, да, на каких-то островах, в заморских странах, ты не захотела с нами встретить свой юбилей, но мы для тебя подготовили маленький сюрприз, поставили сцену, вызвали Потапа и Настю, согнали миллион зрителей. И все вместе поздравляем тебя со славным юбилеем. Желаем тебе здоровья, счастья, благополучия и процветания. Поддерживаю. Всего наилучшего. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Вау! Пока.